День Конституції. І от сьогодні ми приїхали подивитися, як Конституція виконується по відношенню до наших громадян. Володимире, розпові... розкажіть, будь ласка, що відбувається? Чому ви запросили нас? І чому ви в лікарні? Що взагалі? Ну, около двох тижнів тому я себе погано. обратился к семейному врачу, семейный врач дал направление мне в хирургию. меня госпитализировали ургентно. В хирургии я был в 11 й больнице, пролежал 5 дней, отнеслись нормально, выписали все необходимые бесплатные лекарства, капельницы, уколы внутримышечные, внутривенные, отдельную палату. В общем они подозревали у меня желчный пузырь но так, как диагноз не подтвердился, меня оттуда выписали с рекомендацией лечиться 16 в 16-й, да? В а чему сама в ту лекарню? За специализованная, казнь да, да, это специализированное. Тут одно отделение на весь город и на всю область Гастроэнтерология. Угу, Заразумен. Я знаю какое положение дел в нашей медицине, я сразу пошел. На прием к главврачу Христопе. Это депутат Евросовета от Так как денег у меня нет, я говорю, ну, прошу вашу чем-то помогли. Он говорит, все, нема вопросов, ляжешь, пролечим, все будет хорошо. Это, это вчера было, вчера утром я поступил. Поступил, сдал утром анализы необходимые за отделение, у наш лечащий врач назначила мне лекарство, позвала меня перед обедом старшая медсестра, выдала мне коробку. В коробке, ну потом зайдем, посмотрим, было там три или четыре физраствора, но ну, это просто вода, в нее надо даже, чтобы вливалось лекарство какое-то. Какие-то там ну, таблетки мне дали, системы для капельниц и там штук 20 шприцов. Вот это все, же мне дали. А остальное, говорит, покупайте сами, если хотите лечиться. Я говорю, у меня нет денег. Я говорю, вот, я говорю, я же стал Это сказала старшая медсестра, медсестра. Да, медсестра. А лекарь, до лекаря... Э, э, Лекарь-то главного... мне не Вы... подходит. Не цел, подходит вообще, не медсестра, не лекарь. Капельниці, ну, то, наверное, медсестра, я так думаю, сказала лікарю, що у меня нема, что вот. <laughs> ну, вот, в мене денег немає, поэтому вони не підходили, так як мені смысла. Ви після цього до головного лікаря, до пана Криштопа, зверталися? Пошел... Він же ж обіцяв вам да. лікування. Да. Вчора була сесія, він как депутат mm -hmm. цілий день відсутствував, так на робоче місце не приїхав. Я написав заявлення, віддав секретарю в управление. Mm -hmm. Кінець робочого дня, короткий день, все його і роді. Тобто не буде. нікого не знайшлося, щоб повідомити головного лікаря, що відбувається <кас> так, бути <точно>. здоров'я <кас> да, в його лікарні. Коли і які ваші дії, що ви вирішили робити? Я не знаю, так як тут варіантів мало і, і літак лежать, просто ну, ні, то вмирати. Я решил объявить голодовку, привлечь внимание общественности, Министерства здравоохранения. Я звонил на горячую линию Минздрава, но у них еще САВДЭПовская система. Оператор сказал, мы ну, ваши жалобу отправим на места. Ну, то есть, как раньше было. Сразу того, у кого да. вы мы им отправим. То есть, в министерство никто не будет знать, что тут происходит. То вы не ели вчера, сегодня? Да. Водичку пьете? Водичку пью, да. Спасибо. Водичку пью. Шлідь, подивимось що у вас відділення з кимось поспілкуємось. Так, гастроентерологічне відділення, міський центр, Так, Це ми до Володимира в гості зайшли. Написал заявление, написал в полицию. Полиция ага. так отказалась. Следственная оперативная группа с Покровского райдела приехать принять заявление. Сказали, мы считаем, что тут не преступление, это ваше субъективное мнение, ага. и не приехали. Здравствуйте. Здравствуйте. Туровская Львивна, депутат Днепропетровской областной рады. А я слышала вашу фамілію, вказати дітей. Там ми я колись я... до вас приходили, у вас збори були щодо ну, криштопи, там, ну щось було якому. Ви <рес> да. ну, можете, ви э, э, я діжурний врач. Щось про ситуацію можете сказати, чому у вас хвора людина голод... голодовку об'явила? Ну, я ж не знаю, чому об'явила голодовку. Я його посмотрела з утром, лікарство йому видане, почему так. А какие, вот так. скажите, доктор, лекарства? Да, Что сейчас говорю, можно доктор. мне колоть? Позвольте, серфахол, это первое средство для гепатоза, вам дали. Я принимаю, да. Вот это прекрасно, да. это уникальный стандарт. Вы пишете? Да, да, да. А зачем? Я ж могу право не я давать? Я вас не показываю. Свобода не, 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 не. слова. Как Безусловно. Как О, правильно, свобода да. слова, а вы на работе. Да. Я ж не к вам домой пришла. Я ж могу И говорить, я не снимаю не могу ваше говорить. лицо. Нет. И вы тут говорите, как должностное лицо, как да. врач, правильно? Ну, не То не есть правильно. Все... Нет, все могу правильно. Говорить. Можете, можете не делать конституцию. Вам зачитать, что вы знаете? Нет. Давайте я вам зачитаю. Да, не да. Надо. Игорь Петрович, я тут гастроэнтерологи пришла журналист Извините, как фамилия? Я не журналист, я депутат Туровская. Депутат Туровская, тут в палате мы. Я просто ставлю в известность ситуацію. А, да. Угу. Коста держана була поставити в известність, що кажуть, що це правильно. Варити. Так. Доктор, це, кстати, кожен має право збирати і зберігати, використовувати і поширювати інформацію Конституція України. Сьогодні день Конституції. Так, я пам'ятаю, я пам'ю об этом. Так, капельницы выдали, физраствор выдали, да. то, что в А, а то, что физраствор? Подожди. Э физраствор еще дополняется. Да, еще да. Будут. А, а ты да. почему а не А еще капать, так, еще потребно капать ему. Я вам сейчас покажу. Какие ли, лики капаются? Какие физраствор? Нет, почему? А вот, реополиглюкин тут есть, это раз. А потом там некоторые лекарства, эти сохраняются. Вот, что вот. получится. А это ему как бы то, что в отделении нет. Даже по перечню нет, мы с не виноваты, что это перечень, мы мышь придумываем. А урсокол вообще то самое, при его холестазе это первый препарат. Это протокол, унифицированный европейский. То а в будет будет капаться на физрастворе. Реополигликин улучшает реологию крови раз, то есть улучшается реология крови, уменьшается... Это это То это не обезб... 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 Як каже це не обезболивающие, как говорит володимир это уже лекарства, так Лекарства, це... да. Они прописаны в листе назначения, такие лекарства? Да, Нет, вот эти, не, вот эти чтобы сегодня принесли. Конечно, все прописано. Покажите, пожалуйста. Ну, что значит, покажите? Никто. Ну, ваше право. Сейчас покажу. право, да, да посмотрите. А вот этого ему дали список uh -huh. того, что у не... вообще нет в э, перечне списки в отделении, которые мы получаем медикаменты. Uh -huh. Uh -huh. Скажите, а почему вчера мне вот это не дали, а только сегодня После этой голодовки вчера мне сразу вот это не дали. Ну я не могу сказать. Я, я да пришла нет. утром на дежурство. Скажите, где это вы вот спустил. это взяли? Я где взяла? Да, вот это. Ну в фонде отделения, наверное. А где еще можно В фонде отделения. Есть тобто все. -таки. вчера в это не давали? Нет. нет. Я не знаю. Что-то давали, ну, наверное. Мне вчера вечером сделали спазмолы. Ну обезболивающий сейчас. наверное, дали. смотрел вас? Да, смотрел. Да, я его не его клиент вы Все пациенты доктора. Не, ну он сказал помочь. Клиент, да. это извините, это из разряда парикмахерская. Хорошо. Пациент, да, я не его пациент. Он да. Так, добра. Э, ну. Чем я могу вам помочь? Э, а не, не, вы не, скорее что-то может помочь той такие головной ликать. А скачите, ласка. Пусті палати, пусті місця, чи вони не, не в курсі чого я не в курсі. Діла. Я наскільки роботи, я наскільки я, я, я знаю, що да. сюди потрапити дуже важко, людей не кладуть, бо кажуть, нема місця не знати. Дякуємо вам. Знаю. Так. вам а що, що? мені давайте, давайте коп... ліс на значення поставити? А так, да, давайте, коп... коп... да. давайте. Давай. давайте повинні дати. Пока Криштопа мне вот это не даст, я нет, голодом, это не за свои деньги. Это противозаконно покупать за свои деньги вообще. Или брать деньги откуда-то, допустим, от спонсоров, от волонтеров и покупать ему. Это а он сам должен как-то. Ну. Вот, вы тоже будете листок назначения оснащение фотографии? Конечно. Ну, да, с его дозволу, да, я да, дозволю, да. Я что, да, да, Я, я дозволяю, да, да. да. Он у меня папа Да, право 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 да, да. Сейчас я принесу тебе. Добро. Сказать вот еще когда я разговаривал с Арвачем крыштопой, воровом народа Украины, как я считаю, он не любит Украину, не любит украинцев, он мне как-то э, так даже похвастался, мы вам посложим, а у нас на 3-4 месяца вперед в это отделение очередь, потому что это одно отделение на весь город и на Криворожский район. Когда я пришел сюда в отделение, прошелся специально, обнаружил очень много пустых, Коли. вот я один лежу в палате, пожалуйста. Люди вчера плакали, когда им отказывали ложить в отделение. То есть я считаю, что это доведение до дачи взятки. А это одна палата, яка вот так в вот, которой ты лежишь, чи ну, еще пройти посмотреть, в других полно свободных. Мест. Полно свободных да? мест. Да. Угу. А ты бачив людей, которые казали, что их не кладут? Ты кажешь, да, да. Ну я на фамилии не спрашиваю. Так, ну вот человек стоял, они говорят, вот сразу мы приезжаем уже сюда месяц, все отказывают, отказывают, ну обещают положить. Ну я так решил, что по сам мне сказал, что сюда очень тяжело попасть. Ну двадцать завтра, видите, плюсиков нет, поэтому как бы завтра будет решаться вопрос. Так, подождите. Вот это назначение. Ну это ваше то, что вам то, дали таблетки. А вот это кто писал? Почему? Писал один и тот же доктор. А вот это кто дописал Это другой же доктор. Тот же самый, только другой пастой. Нет, это почерк совсем другой. Ну это, это видно, что это назначено уже на сегодняшний день, да. вот 28-е. Цього не було призначено на вчора. Це вже на, да, на це сьогоднішній та, день. Я? Я, я? Не, не ну, чого це... я писала? Ваш проводити чужий, чужий лікар не буде призначати вам. Да. Я назначення мешаю тоді, коли нарушається вітальне це, Ну, щось состояння. Потрібно... Да, Екстрема, екстрена, екстрена, екстрена так, да. планова uh -huh. терапія uh -huh. за йде. врачом все, все Дякую вам велике. Видно, що призначення було зроблено після іншою ручкою, дописано, і воно не було зроблено на вчорашній день. І тоді зрозуміло, що оці ліка... принесли вже коли їх принесли? Чи навіть не бачив? А ти бачив, коли їх принесли? Не бачив. Тобто, коли ти пішов на вулицю, от ми прийшли, а вони вже стоять. Зрозуміло.